У Харкові знову пікет на прохідній авіазаводу. Від ранку мітингує сотня людей, вимагають зарплат. Підприємство заборгувало працівникам за 8 місяців майже 40 мільйонів. Пікетники обіцяють влаштувати акцію протесту в понеділок. Заучани вже страйкували 1 квітня. Тоді директор Анатолій М'ялиця пообіцяв гроші повернути. Та вчора Міністерство економічного розвитку звільнило м'ялицю з посади. Зокрема, і через заборговані зарплати, пояснив представник обладміністрації Георгій Галабін. Коллектив Харьковского авиационного завода как бы, требует, чтобы выплатили заработную плату и наладили работу предприятия. К сожалению, предприятие в полной мере э, с февраля месяца не работает. Совершенно правильные, совершенно правильные требования. Мы на понедельник, на 6, 6 апреля в 8 часов назначили митинг коллектива, коллектива предприятия. Это организация с приглашением обл. администрации и администрации, чтобы ответили на наши вопросы. Заниматься должен обеспечением руководителя. Руководитель предприятия. Вы, а вы нужно было спрашивать руководителя предприятия, а не с оба администрации. Оба администрации, не какой-то всевидящий э, бог, это сам, который э, дает сюда контракты, подписывает за вас, э, за руководитель выплачивает заработную плату, э, налоги платят. Это не, не тот э, орган, который должен. это Он координирует.